Друзья, всем привет! Давно не играл я на вот этом аккаунте с электрогигантом, а тут его ослабили, я считаю, и надо пощупать, что теперь он из себя представляет. Давайте сразу и пощупаем, собственно. Это аккаунт из проекта сравнения аккаунта с донатом и без доната. Этот проект, друзья, я, пожалуй, заканчиваю, потому что и здесь фулл колода у меня, и на донатном аккаунте тем более фулл колода, и даже не одна, там, пожалуй, уже большое количество карт я там прокачал. Не знаю, делать ли финальное видео с подведением итогов, или же просто начать играть на этих двух разных аккаунтах по отдельности и ничего не выдумывать. В общем, пишите свои комментарии, как думаете, стоит ли подводить итоги в отдельном видосе по этим двум аккаунтам. Я, как обычно, вас послушаю. Так, что у нас тут? У нас тут достаточно агрессивная колода у моего соперника со стенобоями, да еще и с бочкой со скелетами. Поэтому до двойного эликсира подождем. Я думаю, у него еще какая-нибудь башня есть защитная. Здесь торнадо дам. Пламенный пусть еще что-то там сделает, заставит его что-то выставить. Вот бочку, уже хорошо. Уже пламенный себя купил. И здесь уже можем начинать из глубины выставлять электрогиганта. У меня наконец-то 11 вышки. Долго я их не хотел улучшать. Но в итоге улучшил. И теперь 14 скелетики летучие мышки умирают с одной тычки. Очень, конечно, мне этого не хватало. Так, спасаем от ударов мини-пеки Темного Принца. О, здесь молния хорошо зайдет. Раз, два, бамс. Все, отлично. Электрогигант доходит. Он, конечно, ослаблен сейчас, но смотрите-ка. Смотрите-ка. Самое важное, что у него рефлект дэмэдж сохранился. То есть он все еще... Так, давайте я сыграю вот так. Что придумал, фиг его знает. В итоге урона не получил, но и вышку не активировал. А хотел активировать же. Ой-ой-ой, вот это не рассчитал. Молодец, он, кстати, хорошо здесь гоблина с дротиками выставил. Я этого не ожидал. Вот этого тоже я не ожидал, если честно. Так, давайте вот так. Да, пойдет. Такая защита пойдет. Здесь молнию дам. Хорошие скелетики. Но я не думаю, что он предиктил, конечно. Тем не менее... Я-то хотел этой молнией вышку забрать. Конечно же. Так, сейчас будет... да, я этого ждал, что-то такого. Давайте уже активируем главное здание, раз уж взялся я за это дело. Молнией дозабрали его вышку сюда. Ну, уже не важно, уже времени не осталось у него совсем. Но эта игра не показательна была, я хорошие молнии закидывал, поэтому электрогигант, собственно, и дошел, в итоге уничтожил вышку, но сам по себе он, безусловно, стал слабее. Сейчас наверняка будем играть против здания, и мы это увидим. Против зданий теперь электрогигант, конечно, не жилец, если нет молнии. А эликсир, чтобы был на молнию, ого, ничего себе он какой. Пойдем, можем еще торнадо себе позволить или какую-то другую картишку, да, вот подрывника можем позволить. А здесь, соответственно, контрим все это пламенным. Да, расчет сработал, все хорошо, мы урон нанесли, из парки нейтрализовали. Единственное, сейчас у меня чуть поменьше эликсира, он явно пожадничал, не стал тратиться по эликсиру. И правильно сделал, конечно, на самом-то деле. Боюсь какой-нибудь кладбы. Но хотя, если у него спарки, не должна быть еще кладба. Хотя здесь может быть все что угодно, конечно. Ну нет, нету. Сейчас будет спарки, да? Нет, не спарки. Давайте вот так сыграю я. И вот так у меня торнадо, потому что слабенькая, недокачанная. Жаль, что, конечно, и Темный Принц, и Гоблин умерли, пали смертью храбрых. Ну что, с парки еще один заход будет.
Пока не планирует. Так, аккуратненько надо играть. Если сейчас какая-нибудь... Ну, я вот так вот сделаю. Да, я молнию отдал, да, против Спарки у меня сейчас хорошего ответа нет, но он, скорее всего, сейчас будет... Орду миньонов будет он выставлять? Не, у него армия скелетов еще нашлась. Это неплохо, неприятно. Контратакуем. Орда миньонов у него не поможет здесь, но он и не собирается защищаться, все понятно. Так, мне надо крутиться, друзья, до орды миньонов. Мне надо... Ой, не до орды миньонов, до... Во-первых, до молнии. А во-вторых, конечно, мне нужна орда миньонов. Ну, вернее, мне нужно чем-то ее контрить, а это только электрогигант. Давайте от Спарки избавимся. Так, ну на этот раз он меня так-то просто не пробьет. Ничего себе, он собирается тут еще и дефаться. Прикрывать своего мушкета, я имею в виду. Так, будет орда миньонов? Будет орда миньонов, это хорошо. Мы ее сразу запредиктили своим. Так, справа. Пожалуйста, 11-я вышка, убей его уже. Наконец-то. Наконец-то. Но, блин, с вышкой слева, справа у меня большие проблемы. Крутимся до электрогиганта. Все, у него сейчас нет эликсира, это мой all-in. Это мой all-in, друзья. Ай-яй-яй, еще одну тычку надо было. Буквально еще одну тычку. Ай-яй-яй-яй-яй, под яростью. Ну да. Здесь уже проиграл, к сожалению. Но это контрколода. Нет у меня ответа на орду миньонов, кроме гиганта моего электрического. Поэтому такие проблемки. Надо было на молнию, наверное, сохранять эликсир вот в моем финальном заходе и отдавать ее в Спарке. Может быть, там бы добил, но я побоялся, что я не смогу задефаться. Зря, наверное. Давайте темного принца на правую сторону, он сразу всадницу запускает. Давайте я еще торнадо отдам. Не хочу вообще получать урон в первой же атаке. Так, Валькирия. Всадница. Армия скелетов. Пока электрогиганта не хочу выставлять. Теперь выставлю. Он много эликсира потратил, он и так был в минусе. А еще плюс 2 мне дал этим фейерболом. Коплю на молнию. Да, не зря копил на молнию. Сейчас он еще какую-нибудь карту танка подставит. О, вот сейчас вообще шикарно. Тогда делаем вот так. Отдаем молнию и... Давай, электрогигант, живи. Но он, ну видите, даже все правильно сделав, не доходит теперь. Прошлый электрогигант сейчас бы забрал где-то намного... Ну, на единиц 500, наверное, запаса здоровья побольше, чем вот этот ослабленный. Так, там армия скелетов. Сюда он будет... О, нет, он решил иначе. Жаль. Я думал, что будет армия скелетов дефаться. Но сейчас, наверное, должен. Решил проигнорировать. Но это 2 тычки вообще-то. Темный принц. Ну, этот мега-рыцарь мне на руку. Мы просто переагриваем все это дело сюда.
Здесь тоже максимальный эконом-режим. Здесь клеточкой задефаемся. И электрогига в атаку. Подсуппортим эту атаку. Он много эликсира здесь потратил и продолжает тратить. У меня темный принц законнектился. Все, это минус вышка, это победа. По левой стороне только додефаемся сейчас. Если пойдет атака. Нет, атаки не пойдет, ладно. Тогда победа. Ощутимо сложнее стало играть, друзья, с электрогигантом. Да, он стал дешевле, но от этого не легче вообще, потому что то, где он доходил до вышек соперников, те ситуации сейчас вообще не доходят. Просто не доходят. Не, давайте все-таки с клеткой. Думал я над вариантом защиты с торнадо, но торнадо мне вот сейчас пригодится, в принципе. Слева будет чем-то дефаться? Да. Ну, это очевидно колода с каким-то зданием у него. Давайте проверим, с каким. Скелетиков готовлю в защиту от стенобоев каких-нибудь, если он до них крутанется, если у него, например, очень быстрая колода. Нет, не пригодилось. Теперь мне надо отложить на молнию эликсир, потому что у него сейчас будет наверняка защитное здание, плюс мушкет он выставил, и вот как-то сюда будем молнию отдавать. Накопили эликсир еще дополнительно на темного принца, выставляем. Окей. Тогда иначе действуем. Блин. Все тогда плохо-то на самом деле. То, как он задефался, меня полностью не устраивает. Да елки-палки, он еще и допрыгнул. Вот это надгробие, оно просто мне всю малину портит. Хорошо, хотя бы дошел, уже неплохо. Ну, я бы и так темного принца выставлял, поэтому... Эта бочка варварская не очень хорошо, на самом деле, зашла. Давайте его забайтим на какого-нибудь мега-рыцаря. Мега-рыцарь будет сейчас, скорее всего. Опа, опа, не ждал? Не ждал, друг мой? А вот так бывает, да. Здесь пламенный. Пламенный привет будем передавать его мега-рыцарю. Здесь подрывника. Чтобы пламенный еще пожил. Я даже еще торнадо отдам. Опять же, чтобы пламенный пожил. Здесь молния. И готовимся клеткой защищаться. Нет, уже не клеткой. Ну, я здесь полностью готов был к этой атаке. Сейчас ему будет сложно. А, ого. А этого я и не заметил. Я и забыл, что у меня молния теперь 14 и наносит нормальное количество урона. Сижу, что-то жду, а можно было добить уже давно. Ну ладно. Так, 12 уровень против нас. Что-то мне подсказывает, что у него фуловая полностью колода. Но у меня тоже, кроме торнадо. У меня торнадо 12. Так что, в принципе... В принципе, со всеми можно играть. Единственное, что эта колода уже не особо подходит под нынешнего электрогиганта. Сейчас, как я понял, играется быстрая колода с землетрясением. Рука дрогнула. Не туда клетку поставил. Блин, плохо.
Так вот, играется новая колода с землетрясением, судя по всему. И быстрым циклом. А вот это уже не особо подходит. Так. Что-то я такого подвоха какого-то ждал. Надо было активировать, наверное, главное здание. Зря я оттянул. Да. Ошибка. Надо было активировать главное здание. Но у него сейчас эликсира по минимуму. Он даже... Ничего себе. Так, давайте так. И так. Давайте темного этого подрывника. Если он что-то туда в серединку в прикрытие Тесла бы выставил, то подрывник бы нам помог. Но он нам и так помог. Давайте, давайте, доходите. Отлично, все. Мы сейчас где-то до этой же 1000 сравняем урон. Нет, чуть поменьше. Тем не менее, покатит. Здесь хороший выгодный размен. Не могу молнию, эту пламенного выставлять, потому что у него атака с шариком. Пламенный мне нужен на защиту. На правую сторону именно выставляю темного принца. Сюда, нет, сюда пламенный. И электрогигант. Здесь уже активация. Смотрите-ка, вышку еще спасли даже. Молнию здесь отдам. Ай-яй-яй, я надеялся, что он пораньше выставит грома, поэтому молнию, собственно, и отдавал. Теперь вопрос заключается в том, есть ли у него тяжелое заклинание. Защищать ли мне свою... Скорее всего, нет. Скорее всего, нет. Давайте вот так сделаем, его в напряге оставим. Сюда клетку поставлю. И перетяну все это вообще на правую вышку. Вот так вот. Победа! Да, не хватило ему урона от стрел, чтобы добить. 17 хп у меня осталось. Хорошая игра, давайте заберем награду. Нам нужно улучшать. Вас также раздражают вот эти вот значки, которые постоянно после каждой игры выскакивают? Очень надеюсь, что скоро это пофиксят. Во всяком случае, уже попросили об этом разработчиков. Так что ждем, что эти надоедливые значки скоро будут не такими надоедливыми хотя бы. Бугимен против меня. Я и сам своего рода, знаете, танцор. Не буги, конечно. Так, что делать? Придется вот так делать, потому что иначе магический лучник там настреляет. Я здесь, конечно, выставлял вообще ему под молнию. Ну кто же знал, что у него молния? Надо было свою молнию в магического лучника отдавать и все. Ну ладно. Дал Бугимену хорошие размены. Но и получил преимущество, на самом деле, по эликсиру, по-моему, по моим ощущениям, во всяком случае. Хорошо. Именно туда киркой своей махнул, куда надо. Ситуация повторяется. Нафиг этого магического лучника. Ой-ой-ой, ой, ошибся. Подрывник умрет из-за этого. Совсем не геройской смертью. Ну чё, я буду защищаться. Причем защищаться я буду через электрогиганта. Чтобы он карты своей поддержки не особо выставлял. И клетку с гоблином буду добавлять. При этом буду пытаться отыграть от молнии. Вот таким образом пламенного выставляя. Хотя... О, голем с адской башней. Ты серьезно?
Блин, реально у чувака голем с адской башней. Ну вот это он ошибку исполняет. Молнию коплю. Нет, не молнию. Здесь уже торнадо. Ай-яй-яй. Как это проходить-то? Как эту защиту проходить мне сейчас будет? Ну, скелетики, добейте эту надоедливую, а? Мадаму. Так, давайте электрогиганта из глубины. Из глубиночки. Здесь так задефаемся. Это ошибка у него. Я молнию готовлю. Все, проиграл я. Я проиграл. Я не знаю, как это проходить с вот этим дохлым электрогигантом сейчас. Просто никак, судя по всему. Адскую башню вообще не пройти теперь. Только с землетрясением, я так понимаю. Ну а здесь адская башня и две этих надоедливые... Магический лучник и огненная лучница. И мне ни того, ни другого убивать нечем вообще. Молния нужна на адскую башню. Так, бревно он среагирует. Разрядом среагировал, поэтому я сразу выставил подрывника. Че, очередная сейчас будет какая-нибудь вышка? Ну, я поставлю. Хорошо, что поставил. Ну вот, вернули мне мои заслуженные очечки. Ну, опять же, с вышкой играет чувак. С адской башней. Я думаю, что можно мне пламенного выставить. Отлично. Один скелетик сделал свою миссию, добил эту башню. А он что, он ливнул из игры, что ли? Да, походу он сдался. Да. Ну, он прям смотришь, это 12-е вышки против нас. От 12-х вышек просто тает даже от 12-х здоровье электрогиганта. От 14-х, наверное, он вообще не жилец. Есть ощущение, что картишка теперь не для этой колоды уж точно. Для каких-то быстрых колод с супер защитой. Что-то типа свиней с свиней с королевой лучниц, которая колода. И вот там вместо свиней вот этого электрогиганта ставить. Ну и брать торнадо вместо там королевской почты или что. Что-то типа такого я видел в топе мира сейчас с электрогигантом. Ну а вот эта колода уже точно, по-моему, не работает. Во всяком случае, по ощущениям. По предварительным. Так, активация главного здания. Уже будет проще. Что это против нас играет такое? Таран пойдет? О, яд пойдет. Ладно, тогда мы электрогиганта из глубины, раз уж он так раскидывается эликсиром. Яд летучий. Да, это, короче, с пекой. Да, с пекой колода. У нас хватит эликсира и на молнию, и на пламенного. Почему нужна молния? Потому что сейчас будет гром. Прям вот сейчас. Будет гром? Да, будет гром. Мы сразу же на него реагируем молнией. И копимся на клетку. Мы успеем накопить. В последний момент я ее выставляю. Все в порядке здесь.
Единственное, мы урона никакого не нанесли, но оно и не удивительно. Все-таки... Все-таки Пека электрогиганта и раньше разбирал. А сейчас так вообще. Нет смысла ставить в идеальное место. Он может предугадать, поэтому... У бандитки и так был небольшой запас здоровья, поэтому я скелетиков влево от вышки выставил, куда бы он точно не догадался. Ну что, пламенного выставляем. Молнию только на Грома в этой игре отдаем. Исключительно на Грома. Так, придется скелетами это окружать, потому что очень что-то быстро выдвинулся в моем направлении. Призрак королевский. Так, от яда отыграли, и то хорошо. Бандитку убили, тоже прекрасно. Так, пламенного я оставлю. И сейчас буду начинать, наверное, атаку. Темного принца добавим. Электрогиганта, и, как я уже сказал, очень важен урон от молнии. Очень важно, чтобы у нас был эликсир на молнию. Готовим ее. Не сгорайл, чтобы у нас эликсир еще делаем. Здесь молния, естественно. Мы ее так долго готовили. И еще один заход устраиваем. У него сейчас минимум эликсира. О, вот теперь он проиграл. Теперь он уже проиграл. Теперь он должен выбирать либо быстрая смерть Пеки, либо Грома он выставляет и что-то там еще делает. Блин, ну пламенный, ну что ж ты так подводишь? Гром-то будет? Да, Гром пошел. Что мы делаем? Молнию и докидываем туда. Уже в атаку идем. Так основательно. Подрывничка. Помогать темному принцу. А что это такое? А он что ли вылетел? Или он сдался? Ладно, бывает и так. Давайте сыграем финальную игру. $600 рекорд у него. У меня на этом аккаунте, друзья, рекорд 10 уровнем 6210. Это топ-500, по-моему, мира среди 10 уровней. Но там выше вообще было очень сложно подняться. Вот 11 уровнем не знаю, сколько получится взять. Сейчас вообще сложно играть, если ты не 14 уровень. Во-первых, герои. Во-вторых, баланс и подбор игроков изменили. Если у тебя вдруг не фуловая колода, то ты гораздо чаще играешь против контры. Чисто по наблюдениям своим заметил. И если не только не фуловая колода, а еще и не фуловые вышки. Так, принцесса, рыцарь, это спелбейт. Ракету будет отдавать? Не будет отдавать. Выставляет он адскую башню. И для меня это просто шикарно, на самом деле, друзья, потому что... Почему? Потому что я делаю вот так вот. Ой, жаль, что бревно коснулось подрывника, но он зря выставил адскую башню. Он мне прям сказал, атакуй по левой стороне. Не надо ничего выдумывать, просто атакуй по левой стороне. Блин, конечно, у него бочка, но я думаю, я и чем-нибудь другим задефаюсь. Не торнадо, а темный принц, например, плюс скелетики. Смотря на какую... А, ничего себе. О, как обидно. Но я не ожидал. Поэтому и не среагировал. Вообще не ожидал, если честно. Давайте сделаем так. Но он потратил много эликсира, как минимум. 6 до 2, 8.
Торнадо готовим. Подрывника тоже придется ставить. Ой, фаербол плохой. И вот так. Успел? Да, успел. Все, куда он будет выставляться? Сюда выставляется, ладно. Темные принцы тут наковыряют. Судя по всему, наковыряли. Так, но я не буду агрессивничать дальше. Нет никакого смысла. Я буду защищаться сейчас. Успею сейчас? Успел сейчас. Хорошо, торнадо готовим под армию скелетов какую-нибудь. А что, не будет армии скелетов? Не было. Ладно, давайте молнию закинем в вышку. Может, ее заберем? Успеем? Не успели забрать. Ну, вот к концу видоса вроде разыгрался. Вроде привык немножко к новому электрогиганту. Но все равно чувствуется, что что-то не то. Что-то не так. Опять же, друзья, тем, кто играл вот такой колодой или с королевой лучниц, мне кажется, вы со мной согласитесь, стало сложнее. Стало реально сложнее. Есть в топе мира кто-нибудь с электрогигантом. Давайте навскидку посмотрим. Понятно, все сейчас играют быстрыми колодами, с землетрясом. Ну, землетряс, потому что не нерфанули, конечно. Одно из самых сильных заклинаний было в прошлой мете. Ничего не изменилось в этом плане, и это странно. Надо было уменьшить землетрясу, конечно, урон по вышкам, мне кажется. Ну, друзья, вы сами видите, нет электрогиганта в топе мира. И это о многом говорит. Что ж, жаль. Я ее качал без доната, между прочим, эту картишку. Качал достаточно долго, больше полугода. И вот теперь, по-моему, в мусорку придется выкинуть эту картишку. Ну, друзья, мы с вами не унываем, мы все переживем, все невзгоды, все будет хорошо. Что-нибудь придумаем, может быть, придумаем какую-нибудь... Или уже придумали новую колоду с электрогигантом, которая еще себя проявит. Поэтому не расстраиваемся, двигаемся дальше. Спасибо за просмотр, до новых встреч, всем пока.